Чтобы вытащить корпус насоса из машинки, надо вот этот вот винт выкрутить. Он фиксирует корпус насоса в салазках в корпусе машинки. После того, как винт выкрутили, надо будет отогнуть вот эти два фиксатора. Сейчас будет на видео видно. Вот эти фиксаторы. Ну, я в данном случае отогнул один, второй был уже отогнут. И на себя вытаскиваю корпус. Вот здесь хочу сказать, что кто не занимался этим ремонтом, лучше отсоединить сливной шланг и отсоединить основной патрубок бака. Тогда можно будет достать насос вместе с насосом и будет удобнее его поменять. Вот здесь я хочу сказать, что если никогда не занимались таким ремонтом, лучше отсоединить сливной шланг и отсоединить основной патрубок с бака. Тогда можно будет достать корпус насоса вместе с насосом и будет более удобно его. После сборки надо обязательно проверить насос и фильтр на утечку. Вот это крепление при установке крышки на место постоянно вылетает, поэтому при закручивании винтов с торца на них нельзя давить.